Сударь и сударыня, мое почтение, Лермонтов Михаил Юрьевич. Редеют бледные туманы над бездной смерти роковой, и вновь стоят передо мной веков протекших великаны. Они зовут, они манят, поют, и я пою за ними. И полный чувствами живыми страшуся поглядеть назад, чтоб бытия земного звуки не замешались в песнь мою, чтобы лучшей жизни на краю не вспомнил я людей и муки, чтоб я не вспомнил этот свет, где носит все печать проклятия, где полны ядом все объятия, где счастья без обмана нет. Всем спасибо!